А вы знали, что на пляже Ката есть отель на самом берегу моря? Хочу поделиться с вами. Называется он Beyond Resort Ката. Отзывы всех моих туристов о нем были восторженные. Отмечу ключевые плюсы. Номера после полной реновации, идеальное расположение относительно моря и инфраструктуры, красивая территория. Подписывайся на наш YouTube канал, чтобы не пропустить полный обзор отеля.